Привет, друзья, с вами канал Автопоисковик. Сегодня мы вам покажем люфт на Renault Logan. Спереди стук сильный идет, пробег машине 25 тысяч. У нас стучит шаровая, видите, качается влево-вправо. Шарик на наконечнике. Будем менять. Пошли, покажем еще люфт шаровый. Шаровая меняется отдельно. Вверх-вниз ее подергайте. Не-не-не. Не-не-не. Рычаг вверх-вниз. В общем-то, сильные стуки идут. Во-во-во. Вот, видно, теперь качается. Меняются они отдельно. В следующем видео покажем, как происходит замена. С вами был Автопоисковик. Подписывайтесь на наш канал, узнаете много нового.